Здравствуй, мой друг. Очень хорошо, что ты пришел. Проходи сюда. Располагайся поудобней. Расслабься и слушай. Сегодня мы читаем рассказ Говарда Лавкрафта «Полярис». Этой ночью пришли известия падения Дайкоса и о наступлении инутов, этих злобных, низкорослых врагов, которые 5 лет назад появились откуда-то с запада, опустошали границы нашего королевства и осаждали многие наши города, заняв укрепленные местности у подножия гор. Они устремились на открытое плато, хотя каждый гражданин сражался с ними за 10. Однако приземистые создания были сильны в военном искусстве и не признавали правил чести, которые удерживали наших рослых, сероглазых ламарцев от беспощадной войны на уничтожение. Алоэ, мой друг, был командующим всех сил плато, и на него возлагала последнюю надежду наша страна. Поэтому он говорил о нависшей над нами опасности и призывал жителей Алатоя, храбрейших из ламарцев, поддержать славные традиции предков, которые, когда им пришлось двинуться на юг из Зобны, отступая перед надвигающимся ледяным покровом, точно так же, как наши потомки когда-нибудь будут вынуждены бежать с земли Ламара, доблестно и победоносно отбросили волосатых длинноруких каннибалов Кнопкеев, преграждавших им путь. Мне Алоэ не разрешил участвовать в военных действиях, потому что я был слаб и подвержен непонятным обморокам при физических и нервных перегрузках. Однако мои глаза считались в городе самыми проницательными, поскольку я ежедневно уделял многие часы изучению манускриптов, собранных в пинакотеке, и премудростей сабдийских отцов. И поэтому мой друг, не желая моей напрасной гибели схватки, вознаградил меня службой, первостепенной по своей важности. Он послал меня к сторожевой башне Тапнен, где я должен был взять на себя роль глаз его армии. Если бы инуты попытались достигнуть цитадели по узкому проходу позади пика Натон, чтобы захватить гарнизон врасплох, я должен был разжечь костер и таким образом подать сигнал, предупредить воинов и спасти город от возникшей угрозы. Я в одиночестве поднялся на башню, потому что все крепкие телом люди были нужны в ущельях внизу. Мой разум был болезненно возбужден и утомлен от того, что я не спал несколько суток, но намерение мое было твердо, ибо я любил свою родную страну Ламар и мраморный город Алатоя, лежащий между горами Натон и Кадифонок. Но когда я очутился посреди самого верхнего этажа башни, я увидел рогатый серп убывающего месяца, красный и мрачный, мерцающий сквозь дымку испарений, нависших над далекой впадиной Ману. А через отверстие в кровле заглянула бледная полярная звезда, дрожа и колыхаясь, словно живая, и косясь, словно злой дух-искуситель.
простят. Только я, свершив свой круг, прошлое напомню вдруг. Тщетно я боролся с дремотой, пытаясь увязать эти странные слова с книжными знаниями, которые я почерпнул из манускриптов пинакотеки. Моя голова тяжелела и, качаясь, склонилась на грудь. И когда я снова поднял глаза, это был уже тот сон, где полярная звезда злорадно глядела на меня через окно над страшно раскачивающимися деревьями на спящем болоте. А я все еще продолжал спать. В стыде и отчаянии я время от времени вскрикивал, умоляя снящихся мне существ разбудить меня, потому что инуты крадутся через проход за пиком на тон и могут захватить цитадель врасплох. Но эти существа были демонами. Они смеялись надо мной и говорили, что это бред. Они насмехались надо мною, пока я спал, а приземистые, желтые враги в молчании, наверное, уже подползли к нам. Я не справился со своей службой и предал мраморный город Алатоя. Я обманул Надежду Алоса, моего друга и командира. Но эти призраки из моего сна опять осмеяли меня. Они сказали, что страна Ламар существует только в моих ночных видениях, что в тех краях, где полярная звезда стоит высоко, а красный Альдебаран крадется низко над самым горизонтом. Уже давно, в течение 1000 лет, нет ничего, кроме снега и льда. И нет никаких людей, кроме низкорослых, желтокожих туземцев, угнетенных холодом, которых этих призраки называли эскимосами. И пока я терзался чувством вины, отчаянно пытаясь спасти город, отвести от него угрозу, и безуспешно старался отделаться от этого неестественного сна, в котором я находился в доме из кирпича и камня, стоящем на невысоком холме рядом с мрачным болотом и кладбищем. Злобная, чудовищная полярная звезда глядела вниз с черного небосвода, издевательски подмигивая, как вперевшийся глаз сумасшедшего, который силится передать какую-то весть, но не может вспомнить ничего, кроме того, что эту весть он когда-то знал. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг. До свидания. До следующей встречи.